Александра Калинина, 18 лет, город Рязань. На конкурс дети читают стихи. Вероника Тушно. А знаешь, все еще будет. А знаешь, все еще будет. И ветер еще подует, и весну еще наколдует, и память перелистает, и встретиться нас заставит. И еще меня на рассвете губы твои разбудят. Понимаешь, все еще будет. 100 концов убегают рельсы, самолеты уходят в рейсы, корабли снимаются с якорь. Если б помнили это люди, чаще думали бы о чуде, реже бы люди плакали. Счастье, что оно? Та же птица. Упустишь и не поймаешь. А в клетке ему томиться тоже ведь не годится. Трудно с ним, понимаешь? Я его не запру безжалостно, крыльев не искалечу. Улетаешь? Лети, пожалуйста. Знаешь, как отпраздновать встречу?